Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю вам рассказывать о своих картинах и о том, что я в них вижу, о том, как они соотносятся с нашей жизнью, с нашим временем и пространством. Его величество абстракция ⁇ это особый вид изобразительного искусства, который дает какие-то намеки, какие-то маленькие ориентиры, какие-то маячки, по которым каждый зритель пытается выстроить у себя в воображении какой-то определенный образ или какой-то определенный сюжет. Часто абстракция рисуется спонтанно, неожиданно, и поэтому художник сам не знает, этого сюжета, сам не знает этого образа. И только потом, отойдя подальше, подумав, он начинает как бы выстраивать у себя какую-то цепочку видений, цепочку образов, которая может выстроиться в какой-то определенный сюжет или какую-то картинку. Вот в данном случае эта картина, была нарисована свободно, спонтанно. И я увидел в этой картине энергию. Я так и назвал ее ⁇ энергия. Энергия ⁇ это одна из составных частей нашего бытия, ⁇ время и пространство, материя и энергия. Одно перетекает в другое, и одно происходит из первого. Первозданная энергия, которая родилась от большого взрыва, распространяется как бы и сейчас. И мы знаем, что энергия никуда не девается. Она как есть, так и, так и есть. Она только может переходить в материю и обратно из материи в энергию. Вот такая вот энергия получилась у меня на холсте. Так что... Есть о чем подумать, есть о чем порассуждать. Energía. ¡Por